Мертвая пехота. Книга первая. Крах. Автор Юрий Погуляй. Часть пятая. А еще пропал Темс. Старина Темс, так изменившийся после модификации. Его датчик на панели горел зеленым, и это могло значить только одно – солдат жив. Как ему удалось уцелеть, неважно. Главное, что даже сейчас, спустя 5 дней пребывания на захваченной тараканами планете, молчаливый офицер сражался. Или прятался. В любом случае у Лая остался лишь влюбленный в Нару Рудольф, легко раненый при эвакуации. Остался тучный и ленивый Дайер, отвечающий за технические службы рывка, да еще и этот юнец. Дорстратег молодцевато поприветствовал командира Эрзарх и вытянулся по стойке смирно. Ловр даже не переоделся после вылета. На нем до сих пор был легкий черный скафандр, а под мышкой молодой офицер держал шлем. Высокий парень, статный, широкоплечий, его красоту портил лишь уродливый шрам, рассекающий левую половину лица надвое. Главная награда для его возраста. Любые шрамы – плевое дело для жрецов Медикариума, но этот Ловр предпочитал носить свое уродство как боевой стяг. «Вольно, проходи», – он жестом пригласил Эрзарха в каюту. По коридору мимо протащился кто-то из техников челнока. Круглое лицо работника лоснилось от пота, да и форменная рубашка была расстегнута. Рывок медленно жарил запертых в его недрах людей, а доблестный Эрзарх тащил в него новые жертвы. «Сколько удалось спасти?» – спросил Ловсон, едва молодой Ловр приступил порог, и дверь за ним захлопнулась. Офицер никогда не был в ячейке командира, и от взгляда стратега не утаилось, как Эрзарх с некоторым восхищением и недоумением оглядел простенькое убранство каюты. Рыцарь космоса явно был удивлен аскетичностью своего прославленного командира. «Поменьше высокомерия, Элай. 7 индивидуальных ячеек, 1 бот. В общей сложности 54 человека, Дорстратег. Мы отметили еще 2 бота, Дорстратег. Разрешите еще 1 вылет? 1 вылет и 2 бота. Мы можем спасти еще под 100 жизней. Или зажарить их вместе с остальными». Над верхней губой собралась противная капля пота, и Ловсон машинально ее слезнул, даже не почувствовав соленого вкуса. «Что-нибудь выяснил о станции и кораблях нашей эскадрильи?» Элай скрестил руки на груди, наблюдая за молодцеватым офицером и пытаясь представить, как бы тот отреагировал, узнав, что в его командире сидит клещ. «Ничего нового, Дорстратег. Даже странно. Те, кто в состоянии говорить, утверждают, что для них тревога и объявленная эвакуация были неожиданной новостью. Все по-прежнему считают, что на момент атаки высшее руководство уже было мертво». Эрзарх старательно проговаривал каждое слово, будто ученик под строгим взором любимого учителя. «Хотя есть кое-что, что может показаться вам интересным, Дорстратег». Элай заинтересованно кивнул. «Продолжай». За пару дней до взрыва к станции пристал корабль триумфаторов. Кого-то высадил. То ли жрецов, то ли офицеров. Информации никакой по этому поводу я не имею. Но после стыковки пограничники ушли. Ловсон хмыкнул. Базирующаяся в системе эскадрилья триумфаторов корпуса испокон веков стерегущего подхода из глубины, на призывы о помощи тоже не отвечала. Значит, и с ними не все в порядке. Диверсия? Предательство? «Разрешите соображение, Дорстратег?» – вдруг спросил Джулиан. Элай кивнул и промокнул рукавом рубахи лоб. От жары пот тек по лицу ручьями. Скорее всего, уцелевшие корабли эскадрильи отступили к порталу в пограничную систему. Если судить по обломкам станции, то здесь погибла только она. Если позволите, мне кажется, что сработала система самоликвидации. Все-таки диверсия. Элай был склонен согласиться с версией Ловера. Появление на орбите вражеского флота, допустим, из систем Альянса, вызвало бы куда больше переполох. И пару кораблей из эскадрильи они бы точно нашли, даже если и в разрушенном состоянии. По-видимому, оставшийся за старшего офицер приказал двигаться к порталу. Судя по данным калькуляторов, из высшего командования уцелел только стратег Сипар, который бросил спасшихся с раздора товарищей на медленную смерть на орбите. «Пока нас глушат, Джулиан, придется довольствоваться только соображениями», — сказал вслух Элай. Вновь отер лицо. «Жарко, да, Джулиан?» Вопрос смутил офицера. Он смущенно улыбнулся. «Есть немного». «Тогда ты должен понять, почему я сворачиваю твои спасательные операции», — улыбнулся Ловсон. Глаза Эрзарха удивленно расширились. «Нам нужна энергия, Джулиан. Я лучше пущу ее остатки на системы жизнеобеспечения, иначе мы тут скоро зажаримся». «Но мы не должны бросать наших солдат, Дорстратег. Имперские каратели всегда возвращаются за своими мертвыми. Вы сами так говорили, Дорстратег». Голос офицера задрожал. «Ладен, свидетель. Так, лети на раздор, смельчак. Вернись за мертвыми. Что же ты там не остался вместо Темса? Или не сдох, как Тимми, долбанный ты герой?» «Ты делал хорошее благородное дело, Джулиан. Ты молодец, и я непременно доложу о твоем рвении наверх.
Но сейчас я должен подумать о тех, кто застрял вместе с нами на борту этого куска металлолома, понимаешь? Я не хочу превращать рывок в космический склеп». В ноге кольнуло, и Элай осекся. Горло тут же подкатила сухая горечь, голова закружилась. Он едва не пошатнулся от нахлынувшей слабости, концентрируя взгляд на расплывшемся лице Эрзарха. Слава Ладену, проклятый Лавур ничего не заметил. Юнец был слишком занят своим возмущением. «Дорстратег, ну там же живые люди!» – остолбенел он. «Там имперские каратели, там наши, Дорстратег! Разве вы не понимаете?» Если бы Элай чувствовал себя лучше, то с радостью бы дал ему гневную отповедь. Но сейчас слова были всего лишь словами и ничего в душе не трогали. А вот настойчивость Эрзарха раздражала. «Я все понимаю, Джулиан, но, надеюсь, ты оспаривать мой приказ не станешь. Операции отменить. До особого распоряжения, ясно? Но...» «Ладен свидетель, да как ты не понимаешь, Джулиан? У нас нет энергии на твои благородные горцевания. Мы торчим на орбите, как кит на отмеле. Не нырнуть, не уплыть. Кораблей прикрытия нет. Станция уничтожена. Потери исчисляются тысячами. Все командование, кроме Сепара, погибло на станции. Да и сам Сепар вполне может жариться в одной из капсул среди мусора. Думать надо о живых». «Мне тяжело это говорить», — вслух сказал Элай. «Но я должен думать об интересах своих людей. И ты тоже». Я понимаю, Дорстратег», — паник Эрзарх. Он повертел в руках свой шлем и по-детски шмыгнул носом. «Просто они там, как в гробах». Ловсон утер пот со лба и осторожно выдохнул. Легкие попросту горели от сухого и горячего воздуха, пропитавшего рывок от кубрика до командной рубки. Но хотя бы этот молодой офицер все понял, не вспыхнул злостью или обидой. Не все такие сговорчивые. «Я знаю», — сказал Элай, положив руку ему на плечо. «Не хуже тебя знаю. Нам лучше помолиться, Джулиан, попросить Ладена Всемогущего, чтобы корабли прикрытия вернулись, и тогда мы сможем спасти оставшихся». Ловер горячо кивнул, и в глазах его вновь вспыхнуло обожание. Ведь перед ним, перед молодым героем новой войны, стоял герой прошлого, тот, кто видел последний приход Улья, тот, кто не потерял человечность, добравшись до поста стратега, тот, кто был мудр, умен и добр. «Ладен свидетель, ты противен, Элай. Твоя черная душонка прогнила насквозь». «Отдыхай, Джулиан. Нам всем не помешало бы хорошо отдохнуть». Ловсон подбодрил его улыбкой, и офицер, порывисто кивнув, развернулся и покинул комнату. Романтичный юноша. Жизнь еще пообломает ему молодые зубы. Клещ вновь пошевелился. Мерзкое чувство, когда в тебе копошится нечто чужое, нечто враждебное, нечто настолько запретное, что любой из солдат императора мгновенно выпустит тебе кишки, как переметнувшемуся к тараканам предателю. Самое досадное, что 5 дней назад он пристрелил бы любого, в ком заподозрил клеща, не разбираясь хотя бы из чувства милосердия. Очень неприятно нарушать собственные принципы. Элай вышел из каюты и отправился по тесному лабиринту узких коридоров в командную рубку. Туда, где у командирского пульта откидывается в сторону монитор с 10 проклятыми пирамидами, где каждый вечер зеленых огней все меньше. «Добрый день», — проговорил он, едва оказался в рубке. Прошел в ответном молчании через весь зал до командирского мостика, взошел по ступенькам на возвышение и сел в кресло у пульта. Маленький надзиратель под полусферой черного купола. Если бы энергии хватало, сейчас над ним бы раскинулась звездная карта с десятками видеопотоков, и на одном из них крутились бы обломки станций. Так что даже в вынужденной экономии можно найти свои плюсы. У лестницы на его площадку стоял один из жрецов калькуляции, безмолвный адепт в черном одеянии, в черном капюшоне, с черной пустотой под ним. Руки спрятаны в широких рукавах, голова склонена, следит, наблюдает, ведет учет. С раздора слуг калькуляции спаслось всего 6, хотя, честно говоря, никто их спасать и не собирался. Сами просочились. И теперь на рывке бродили 6 бездумных оболочек. Элай знал, что каждое слово простых смертных, каждое их действие, каждый шаг постоянно анализируется бесстрастным наблюдателем, фиксируется в его памяти, пока не придет считывающий сигнал со спутника, пока не унесет все заметки за много световых лет и не затрет все накопившееся в голове мертвого адепта, начав жизнь жреца с нуля. Один раз Ловсон видел, как рехнувшийся тактик попытался избить слугу калькулятора. С тем же успехом можно было мучить куклу, потому что среди жрецов калькуляции живых людей нет. Творение медюкариума во всей красе. Огромная равнодушная машина наблюдателей. Но в чем их нельзя упрекнуть, так это в необъективности. Мертвецы, как известно, сомнений не имеют. Итак, чего ради ты сюда приперся, Элай? Пальцы пробежались по пульту, отлавливая последние отчеты, пропущенные за время отсутствия.
В основном списки погибших, списки эвакуированных Эрзархом, сухие цифры последнего доклада от Даэра. Так, синтезаторы не справляются. Больничный блок переполнен, карцер переполнен. Всего 5 дней прошло, а уже волнения среди солдат поднимаются. Мелок человеческий род. Кто-то в зале тихо выругался, и Элай поднял взгляд. «Сигнал!» – вдруг заорал связист. Волосы у него были взъерошены, как перья у пережившего шторм воробья. «Четкий!» «Вывести на громкую связь», – приказал Ловсон. В горле от волнения пересохло. Неужели им повезло? Есть ли видеопоток? Включаю Дорстратег. Видеосигнал четкий. И боевой лорд Коса. Повторяю, есть ли в секторе уцелевшие? Прошу дать оповещение, если в секторе есть уцелевшие. Коса. Его эскадрилья должна была базироваться в соседней системе. Неужели Ладенс услышал молитвы задыхающихся на орбите карателей? Элай вывел изображение себе на монитор. Действительно Коса. На экране скуластое лицо боевого лорда имперских карателей казалось еще более вытянутым, чем в жизни. Длинный хвост черных волос, украшенных драгоценностями, был собран у командующего на макушке в узел. «Эге, да он весь при параде. Как же ты должно быть жалок, Элай». Боевой лорд с некоторым недоумением уставился на измученного стратега. «Говорит стратег Ловсон, слышу и вижу вас, Дор, боевой лорд». «Рад тому, что вы откликнулись, Ловсон». Неуверенная улыбка тронула губы Косы. «Подразделения боевых лордов Ветродава и Дракона сейчас выходят из порталов. Наше расчетное время прибытия к орбите Раздора – сутки. Вы продержитесь?» Элай глянул на колонку цифр от Даэра и коротко кивнул. «Святой Ладен, они уцелели. Помощь уже близко». «Как обстановка, Ловсон? Что тут, заглоти меня, глубина произошло? Как погиб радикал? Что со станцией?» Элай потер рукой бороду. «Я сам ничего не знаю, Дор, боевой лорд. На Раздоре нас атаковали тараканы. Мы проворонили принцессу. Планета потеряна, станция уничтожена, и я не имею представления, как и кем. Сутки продержимся, но у нас тут прорва спасательных капсул со станции, а энергии для эвакуации почти не осталось. Эвакуируй кого сможешь, стратег. Не экономь, скоро будем у вас и решим проблемы с энергией. Нам глушит связь, Дор, боевой лорд. Как вы пробились?» «Мой маленький секрет. Я нахожусь на спутнике калькуляции. Стратег Сипар из вашего отделения доложил мне о наличии вражеского флота в системе. Сам он отправился на поиски корабля радиоборьбы. Они засекли источник», – нервно улыбнулся Коса. «У вас там тихо? Корабль радиоборьбы? Вражеский флот? У тараканов?» Ловсон не смог удержаться от этого вопроса, при этом переключив связь только на себя. «Это не улей, стратег», – промолчал Коса. Боевой лорд глянул на что-то за пределами экрана. «Ящеры? Псы? Кто тогда? Кому еще нужна радиоразведка?» Элай торопливо проверил данные радаров. «Тихо, спокойно, нет никого вокруг». «Это стальной клык, дружище», – тихо сказал Коса. «Это вернулся владыка Воннерут». Нара. 7-й день. Каюта дежурного медика находилась прямо в центре больничного блока. Тесная ниша с простенькой лежанкой у стены, прямо под умершей вентиляцией. Однако Наре хватало и этой малости. Конечно, здешняя духота шла вразрез со свежестью и легкостью воздуха за дверью. Но и того знойного ада, творящегося в залитых полумраком казармах, здесь не было. Там смрад пота и немытых тел сбивал с ног и надолго отбивал желание соваться в жилые отсеки. Солдаты императора терпеливо и стойко переносили выпавшие на их долю трудности. Каждый из них понимал, что приказ стратега перевести всю свободную энергию на обеспечение больничного блока – это необходимость, а не блажь. Нара повернулась на бок и подтянула ноги к животу, чувствуя бедром и плечом жесткую лежанку. Очень хотелось спать, но при этом уснуть не удавалось. Взбудораженный магией рассудок, выжатый до капли за последние дни, рисовал столь безумные образы, что Морт попросту боялась закрыть глаза. Болела внизу живота и немного подташнивала от слабости. У нее почти не осталось сил. Кроме капельки для Элая, до каюты которого еще предстояло добраться. Едва в ее каморку аккуратно постучится кто-то из дежурящих лекарей, чтобы занять пост измотанной жрицы медикариума. Нара поднимется, нацепит на лицо маску, отопрет дверь, впустит почтительного лекаря и потащится по коридорам рывка к каюте стратега. Там она потратит последние крупицы магии на тварь, грызущую Элая изнутри, и рухнет спать, тут же, на его кровати. И там будет спокойно. Там, рядом, будет могучий стратег, и он разгонит черные тени, таящиеся в темноте. Он прогонит того молоденького водителя, который приходит к ней с тех пор, как рывок стартовал с раздора, и который каждый раз силится вытащить из горла нож. Последние 2 дня она ночевала в каюте Элая, только там ей удавалось поспать. Стук.
«Досса Нара! Досса Нара!» – жарко зашептала за дверью лекарь Лаэна. «Прибыли еще раненые, Досса Нара!» Несколько секунд она лежала без движения, собираясь силами. Еще раненые. Значит, вернулся кто-то из офицеров Элая. Кто там у него в спасителе записался? Элай отзывался о нем хорошо, но считал мальчика совсем еще молоденьким. Ну и лавуром просто так не становится. Калькуляцию связями не обманешь. Нара села, уперлась руками в лежанку. «Иду, Лаэна», – тихо проговорила она. «Досса Нара! Досса Нара!» «Иду!» – громче повторила жрица и встала. Нашарила в темноте нагревшуюся маску и некоторое время возилась с застежками, чувствуя лицом привычную ласку металла. Выйти из душной каморки в ослепительную белизну больничного блока оказалось почти праздником. Свежий прохладный воздух отрезвил рассудок. Она посмотрела в сторону карантинного блока, куда обычно доставляли новых пострадавших. Небольшой отсек, рассчитанный на 20 коек. В первый день раненые лежали повсюду, как на носилках, так и в проходах. Запах крови даже здесь чувствовался. Этот чудовищный конвейер Нара запомнит на всю жизнь. Из карантинного блока вело две дороги. Одна на операционные столы, где трудилась бригада хирургов без малейшего знания искусства медикариума, а другая в темное помещение, где работала Нара. Сюда доставляли тех, кому требовались операции посложнее, чем парочка взмахов резаком. И сил те бедолаги требовали немалых. А ведь у нее их почти не осталось. Там несколько совсем плохи, Досса Нара, а один очень странный. Я не смогла сразу определить, что с ним. Хорошо было бы, если протараторила Лаэна и вдруг осеклась. «Как вы себя чувствуете, Досса Нара?» Жрица вымученно улыбнулась лекарю и отправилась в сторону карантинного блока, слушая торопливые шаги помощницы. «Он странный. Я боюсь, как бы заразу какую не принес со станции. Там же солдатики меры вообще не знают. Может быть, от этих пёсьих сучек чего подцепил? Ту же пёсью лихорадку». Проститутки на базе имперских карателей, разумеется, были, и Нара тоже слышала, что среди них попадались и представительницы чужих рас из Альянса. Они вместе прошли сквозь дезинфицирующий шлюз. С шипением сработали распылители, в горле запершило от пропитавшего воздух средства. Стараясь не дышать, Нара прошла во второй отсек. Снова шипение, резкий запах, и кожу облепила противная липкая пленка. Стоило больших трудов удержаться и не вытереть руки. Ключ-карта скользнула в электронном замке. Треньк, тот мигнул зеленым. За ее спиной прошла стандартную процедуру лекарь. Склонилась к жрице и ткнула пальцем в лежащего отдельно от всех мужчину. «Вот он, Досса Нара, вот он», — сказала Лаэна, а затем, словно устыдившись своего жеста, спрятала руки за спиной и тихо повторила. «Вот он, Досса Нара». «Я вижу Лаэна», — сказала Нара, не понимая странного волнения коллеги и чувствуя, как заражается непонятной тревогой. Распахнулась дверь в хирургическое отделение, и из него вышел бледный врач. Устало оглядел анабиозные столы, на которых ждали своей участи спасенные солдатики, погруженные в наркотическое безмолвие и холод криокамер. «По мою душу есть кто-нибудь?» – буркнул хирург и предплечьем потер воспаленные глаза. «Нет, Дор Лепарус», – поспешила заверить его Лаэна. «Мы сами справимся. Досса Нара посмотрит только одного солдатика, а потом...» Врач не дослушал. Он развернулся и скрылся за дверью, едва понял, что его помощь не нужна. Лаэна пошла к дальнему столу, закрытому прозрачным куполом, обогнула криокамеры с тяжело ранеными. «Почему он еще здесь, Лаэна? Пожалуйста, отправьте его в 3-й сектор». В одном саркофаге, помигивающей зелеными датчиками системы жизнеобеспечения, она увидела замерзший кусок мяса, в котором только угадывались человеческие черты. Она уже видела этого беднягу. Вчера. Или сегодня. Или позавчера. Нара устало прикрыла глаза. Все смешалось в одну пеструю полосу лиц, крови и пиликанье датчиков саркофагов. Этому солдатику она тоже не могла ничем помочь. Для того, чтобы вернуть ему здоровье, их корабельного оборудования просто недостаточно. И Нара опасалась, что из своей хрустальной снежной колыбели этот раненый прямиком отправится к калькуляторам или же в дыхании смерти. Все зависит от контракта, происхождения и знатности. Как только в нем душа держится. «Простите, Досса Нара», – заторопилась лекарь, – «но это из новеньких. Его нашли вместе с ним». Жрица с удивлением посмотрела на спокойное и даже умиротворенное лицо раненого, так встревожившего Лаэну. «И кто тут у нас такой симпатичный?» – пробормотала себе под нос Нара. Кожа у подозрительного солдата была желтоватой и скорее походила на лист старого пергамента. Росчерки бледных морщин придавали лицу болезненный вид, но на сухих губах царила легкая улыбка, и жрица даже залюбовалась раненым. Она сверилась с бегающими по кромке хрустального гроба огоньками датчиков. Все в норме. Все даже более чем в норме, несмотря на нездоровый вид.
Система диагностировала великолепное здоровье у пострадавшего. «С ним все в порядке, Лаэна? Почему его к нам доставили? Тем более в саркофаге», – с недоумением произнесла Нара. «Открой купол, пока я посмотрю его компаньона». «Конечно, Досса Нара». Лекарь торопливо прошла к желтолицему, защелкала клавишами, сноровисто отключая системы консервации. Нара вернулась к тому саркофагу, где в ледяной ванной скрючилось тело изуродованного бойца. Склонилась над ним. Несмотря на всю типичную схожесть тяжелораненых солдат, этот не был похож на прочих. Его словно жевали, рвали на куски, проткнули насквозь. Да что у них творилось-то в спасательной шлюпке? Как он смог несколько дней протянуть до того момента, как его вытащили люди Элая? «Готово, Досса Нара», – подобострастно склонилась Лаэна. Клацнул, откинувшись в сторону купол саркофага. Жрица подошла ближе, глядя, как струится наружу пар. Первую странность она отметила, когда почувствовала едкий запах, проникший в больничный отсек. Легкие резануло так, словно воздух заполнился тысячами мелких игл. Нара закашлялась. Лекарь же двумя пальцами заткнула нос и с омерзением уставилась на раненого. «Глубина меня поглоти. Чем от него так воняет?» – спросила жрица. «Не знаю, Досса Нара, но...» Человек открыл глаза. «Ох!» – испуганно отшатнулась от него Лаэна. Это была вторая странность. После пребывания в замораживающем саркофаге раненые приходили в себя не сразу. Иным и вовсе требовались недели. Человек скосил взгляд сначала на замершую Нару, а затем уставился на лекаря и улыбнулся. Тонкие губы хищно раздвинулись, обнажив темные зубы. Жрица сделала шаг назад. «Лаэна», – прошептала была она. И тут человек резко сел. Рывком, будто его сложила пополам неведомая сила. Руки с почерневшими венами вцепились в борта саркофага. Кожа на предплечьях лопнула, обнажив хитиновые шипы. «Лаэна, назад!» – закричала Нара. Тварь, выбравшаяся из ледяного гроба, выкинула вперед левую руку, и неестественно вытянувшаяся кисть проткнула лекаря насквозь. Лицо Лаэны перекосилось, глаза расширились, а в следующий миг женщина сипло попыталась вдохнуть, дернула рукой, коснувшись пронзившего ее шипа, и повалилась на пол. Жилы монстра запульсировали, и с каждым толчком кожа Лаэны сморщивалась, превращая прежде пышное тело в сухую оболочку. Дальше медлить было нельзя. Оправившись от шока, жрица развернулась, больно ударилась бедром об один из саркофагов и, шипя от боли, побежала к шлюзу. «Лепорос! Лепорос!» – закричала Нара, надеясь предупредить хирурга об опасности. Монстр тем временем выбрался из саркофага, спрыгнул на пол. Его рука выскользнула из тела Лаэны и теперь медленно втягивалась обратно, обрастая плотью. Иссушенный труп убитый показался Наре скомканной кучей тряпок. «Жрец медикариума! Какая честь!» – прохрипела тварь. Электронный ключ не сработал. Карта скользнула в замок, тренькнул красный индикатор. «Глубина меня возьми! Что случилось?» «Давно я не видел таких очаровательных девочек», – сказала чудовище. «Таких мягких». Треньк красный. «Да что же такое? Почему именно сейчас?» «От тебя приятно пахнет». Треньк красный. Нара с силой саданула по прозрачной, но неодолимой преграде. Тщетно. «Что случилось?» Из операционной показался злой Лепорос. «Чего кричите?» «О, неожиданно!» Ехидно отреагировал на это монстр. «Добрый день, уважаемый!» «Почему раненый не...» «Это что такое?» «Беги, Лепорос!» — крикнула ему жрица. Чудовище вскинуло руку, направив кисть на хирурга. Вновь лопнула только что заросшая кожа, но врач неожиданно ловко и быстро ушел от удара, рухнув под защиту одного из саркофагов. Треньк красный. Нара уставилась на ключ и прокляла себя за спешку. «Другой стороной надо! Другой стороной!»